нам помогал здесь Максим возле колокола. Третий звонарский ярус Великой Звонницы. Вы сами киевлянин или приезжий? Да, киевлянин. Вы строитель по образованию? Наследственно или сами пошли? Сам. А давно здесь работаете? 4-й месяц. Понятно. То есть вы видите все, как тут движется. Да. Ну, слава богу, тоже. А звон слушаете колокольный? Да, вот я в тот колокол большой звоню, вы его слышите? Слышу. Ну и что? Нравится. Хорошо. Так что будем звонить за наше и ваше здоровье. Да, спасибо. Господу. И вам всего доброго. Хорошей вам работы. Спасибо. Чтобы с вами рассчитывались и чтобы все эти графики не срывались. И чтобы этот колокол вам украшал жизнь и нам всем.